Сегодня поговорим про кашель. Для многих эта тема сейчас актуальна в связи с вирусами, гуляющими в округе. Что помогает мне в этом случае? При сухом, при влажном кашле я использую иммунобокс, новамин. У меня новамин L, но можно и простой новамин. Конечно, чаечек, легкое дыхание и памчики. И наши легендарные продукты. Один из них корень, который помогает при боли в горле еще. Сейчас про все эти продукты и их применение расскажу вам.